Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить новогодний стол. Рецепты очень простые и быстрые в приготовлении. Готовим из доступных и недорогих продуктов. Вам не нужно будет стоять целый день на кухне. За пару часов у вас будет полноценный новогодний стол. Обязательно поддержите мой канал подпиской, лайками и комментариями. На этот ролик было потрачено много времени и стараний. Надеюсь, вы оцените. Сначала начнем с десерта. Берем 12 граммов желатина, добавляем 60 мл воды комнатной температуры и даем минут 15 набухнуть. Дальше берем 70 граммов крекера и измельчаем в крошку скалкой или в блендере. Затем подготовим фрукты. Нам понадобится одно киви, апельсин и банан. Я использовала половину банана, но можно и весь. Затем нарезаем небольшим кубиком. Из апельсина лучше вырезать мякоть, чтобы не было пленочек и шкурочек, так как они дают горечь. А нарезанный банан лучше взбрызнуть лимонным соком, чтобы он не темнел. Дальше берем 400 граммов сметаны жирностью 20%. Добавляем 140 граммов сахара и 1 чайную ложку ванильного сахара. Взбиваем до полного растворения. Затем нужно растопить набухший желатин и добавляем к сметане. Все хорошо перемешиваем. Если у вас сметана более жидкая, тогда добавьте больше желатина, примерно 15-16 граммов. Теперь будем собирать десерт. Я взяла вот такие стаканчики объемом 200 мл. Дно заполняем сметанным кремом. Добавляем фрукты. Сверху посыпаем измельченным крекером. И снова все повторяем. По желанию можно украсить кусочками фруктов. У меня получилось 5 стаканчиков десерта. Теперь отправляем в холодильник до полного застывания. Вот такой простой, быстрый и вкусный десерт получился. Дальше приготовим ленивые отбивные. Берем 300 граммов фарша, у меня свиной. Добавляем 1 натертый лук на самую мелкую терку, 1 чайную ложку соли, щепотку перца. Хорошо все вымешиваем. Теперь берем вафли. Я взяла вот такие уже нарезанные на кусочки. Если у вас таких нет, то можно взять обычные круглые или квадратные, как на торт, и нарезать их. Выкладываем фарш на вафли и равномерно распределяем. Сверху накрываем вафлями и плотно прижимаем. Затем взбиваем 3-4 яйца и добавляем щепотку соли. Окунаем вафли в яйца и обжариваем на растительном масле с двух сторон на небольшом огне. Готовые вафли выкладываем на бумажное полотенце, чтобы убрать лишний жир. Вот такие ленивые отбивные получаются. Очень вкусно, а самое главное быстро. Следующими приготовим фаршированные грибочки. Берем 350 граммов шампиньонов. Предварительно моем их и отрываем ножки. Нам понадобится только шапочка. Дальше берем 150 граммов куриного или индюшиного фарша. Добавляем 1 маленький лук, натертый на самую мелкую терку. Добавляем соль, перец и хорошо перемешиваем. Затем каждый гриб наполняем фаршем и отправляем в разогретую до 160 градусов духовку. Режим верх-низ конвекции. Примерно на 18 минут. Пока грибы готовятся, нам нужно нарезать на небольшие кусочки 80 граммов твердого сыра. Достаем готовые грибы, выкладываем на них сыр и снова отправляем в духовку на 2 минуты, для того, чтобы сыр расплавился. Вот такие фаршированные, очень сочные, вкусные грибочки получились. Теперь приготовим мясо.
Берем любую часть курицы. Я взяла примерно 800 граммов ножек и бедер. Затем делаем маринад. Берем 80 мл соевого соуса. Любую приправу к мясу. Я взяла вот такую, грилю. Щепотку перца. 1 чайную ложку соли. И 1 столовую ложку меда. Все перемешиваем и заливаем мясо. Желательно, чтобы мясо немного времени промариновалось. Я оставила его на час, периодически переворачивая. Потом отправляем выпекаться в разогретую до 180 градусов духовку. Режим верх-низ конвекции. Примерно на 35 минут. Ориентируйтесь по своей духовке. Во время выпекания я переворачивала мясо, чтобы получилась со всех сторон зажаристая корочка. Вот такое сочное, ароматное, с красиво зажаристой корочкой мясо получилось. Дальше приготовим запеченный картофель. Берем 1 кг помытой картошки. Ставим ее между 2 ложек и делаем надрезы. Режем как будто на тонкие слайсы, но не до конца. Поэтому с помощью ложек удобно это делать. Они не дают до конца делать надрезы. Картошка получается в виде гармошки. Дальше берем примерно 5 столовых ложек растительного масла, 1 чайную ложку соли, щепотку перца. Приправы по желанию. И перемешиваем. На дно формы я выложила фольгу. Выкладываем картошку и хорошо смазываем растительным маслом со специями. Отправляем выпекаться вместе с мясом. 180 градусов 35 минут. Как вам удобно, можно и по отдельности запекать. По желанию можно между надрезов положить тонкие слайсы бекона, а когда картошка будет почти готова, посыпать натертым сыром. Все на ваш вкус. А сейчас приготовим закуску из лаваша. Берем 180 граммов плавленного сыра. Добавляем небольшой пучок укропа, мелко нарезанного, и 2-3 зубчика чеснока. Все хорошо перемешиваем. Затем натираем 2 вареных яйца. Теперь берем лаваш. Я немного обрезала края, чтобы выровнять форму. Выкладываем сырную начинку и равномерно распределяем. Сверху посыпаем натертым яйцом. Можно еще добавить листья салата. Затем плотно заворачиваем и нарезаем. Вот такая порция получилась из 2 лавашей. Теперь приготовим 2 салата. Для первого салата нам понадобится 150 граммов копченой куриной грудинки или балыка. Нарезаем кубиком. Затем нарезаем 1 сладкий перец. Дальше берем 120 граммов сыра моцарелла. Также нарезаем кубиком. Можно взять и другой сыр, главное, чтобы он был мягким. И нарезаем 100 граммов консервированного ананаса. Соединяем все ингредиенты. Добавляем 2 столовые ложки майонеза и перемешиваем. Вот такой салат получился. На второй салат нам понадобится 1 свежий огурец, 1 помидор, примерно 150 граммов отварного куриного мяса и нарезаем все кубиком. Затем 100 граммов сыра фета также нарезаем. Соединяем все ингредиенты. Добавляем соль, несколько зубчиков чеснока и 2 столовые ложки растительного масла. И все перемешиваем. Вот такой простой и вкусный салат получился. Новогодний стол готов. Все рецепты быстрые, простые и самое главное вкусные. Можете дополнить стол сырной, овощной и колбасной нарезкой. С наступающими всех праздниками! И приятного аппетита! Если вам понравилось это видео, подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки.